6:30 утра. Головастики уже на боевом посту. Море теплое, воздух теплый, 23 градуса показывают мои часы на телефоне, но я им не верю, потому что он по ощущениям где-то 25-26. Но днем будет жарче. Это июль, это, как называет один мой друг, мыльное время, когда твое тело все время липкое. А я говорю, что я в это время в Таиланде. Так похоже по климату.